Приветствую вас, духовные пилигримы, на канале открытого вещания «Маяк на набережной». Духовные пилигримы, я обращаюсь к тем, кто ищет свой уникальный путь среди сегодняшнего турбулентного времени и хаоса. Я духовный пилигрим. И если вы смотрите и вам заходят мои мета-сказания, мета-послания, мета-путешествия, то, возможно, нам по пути. И подписывайтесь на мой канал, ссылка находится ниже под видео. Вырабатываю и ощущаю, стоит ли мне так говорить или не стоит. Сегодня я хочу поговорить о фридайвинге сознания и расскажу вам свою историю, связанную с фридайвингом, сны, которые мне снились, и время, которое сейчас я ощущаю, ту волну, которая она уже идет и набирает оборот. Сегодня у меня такой день, немного энергии и очень солнечный в Москве, красивый, потрясающий. Я гуляла на природе, обычно меня природа заряжает, но сегодня шел другой процесс. К вечеру появились силы, и я весь день размышляла о том, что ту волну, которую я ощущаю, как мне ее пережить. И если вы чувствуете, про что я говорю, прислушивайтесь к моим словам, потому что я делюсь достаточно уникальным опытом, я экспериментирую, и у меня вот как раз созрел сегодня очередной эксперимент. Я для себя нашла решение и хочу воплотить его в жизнь. Ту волну, которую я сейчас ощущаю, она связана, и сейчас произошло полнолуние в таком огненном знаке Овни. Приближается коридор затмений, который будет с 25 октября солнечное затмение и 8 ноября лунное затмение. Это будет затмение в Скорпионе, и я сама представитель этого знака. Я хорошо ощущаю, про что это. И все события, которые сейчас происходят, те волны, которые гуляют в мире, они очень сильные и захватывают сознание и бессознательно живущих людей. Я созрела до того состояния, когда я не хочу быть захвачена волнами, которые бушуют в мире, а моя задача сегодня настраивать собственную волну и делать ее устойчивой. И если мы вспомним, что когда-то у нас было телевидение, первый, второй канал, с развитием кабельного телевидения у нас появилось много альтернативных каналов телевидения, что добавило возможности расширить и выбрать по интересам каналы. С появлением интернета появилось очень много каналов в Ютубе, блогеров. И в этом отношении мы живем в уникальном пространстве, когда мы имеем право творить, создавать, да, то, что у нас идет, и имеем право выбирать, кого слушать, что смотреть, о чем говорить, куда направлять фокус своего внимания. Я сейчас слушаю исключительно людей, очень узкий круг, которые мне резонируют, качественную информацию. Я с ними не знакома, но мы точно из одного информационного поля получаем информацию, и она сходится. Да. По-разному мы ее видим, преподносим, но я улавливаю принципы и суть. И, по сути, для меня это тоже поддержка, да, что я не одна, и таких людей уже мудрых, опирающихся на какую-то свою систему, они есть. И я в том числе через опыт проживания хочу показывать, как это вот в реальной жизни происходит. Вот такой духовный пилигрим. И то, что я четко сегодня в дне ощутила, что есть абсолютно у меня сегодня свобода выбора, как проживать день, что делать. Есть определенные состояния, и я это интегрирую внутрь себя и учусь
И вот сегодня делать что-то не могла, ну вот доверилась. И, в общем-то, к вечеру у меня созрела информационная идея, которую я решила донести, и на это появились силы, конечно же. Про фридайвинг. Фридайвинг – это погружение в воду, свободное погружение на задержке дыхания. Для этого применяются определенные длины ласты, грузы, костюмы и тренировки. И я непосредственно занималась фридайвингом. К нему я пришла через очень жестокую болевую ситуацию в своей жизни. Я не хотела жить, дышать, и каждое утро я просыпалась и искала решение, как же мне из этого выбраться. И что делать, чтобы не дышать, но при этом получать удовольствие. Плавала я себе так себе, обычное плавание я не хотела, я знала, что это за тренировки, и понимала, что это не то. И случайно в интернете я наткнулась вот в Новосибирске, кто-то занимается фридайвингом через какие-то вообще чаты. Я не знала, что это такое, посмотрела, думаю, интересно, это же погружение, это же не дышать. И на удачу написала человеку, который вот вел группу и чат. И я сказала, а можно ли позаниматься? На самом деле это было еще не развито, это было год 2010 в Новосибирске. Это направление только развивалось, набирало обороты. И он сказал, да, я буду заниматься с тобой бесплатно и оплачивать только время в бассейне. Я, конечно же, обрадовалась, закупила себе все необходимое. Потрясающий человек, Григорий. Я очень ему благодарна, потому что он мастер, тренер, он продолжает заниматься фридайвингом. И, в общем-то, на данном этапе он для меня был опорой. Я занималась поначалу раза 3 в неделю с тяжеленной вот такой длинной сумкой, потому что были длинные ласты, грузы. Я таскалась на другой конец города, в бассейн. Только там разрешали заниматься таким видом плавания. В общем, преодолевала кучу препятствий, но я тренировалась, и ему тоже очень нравилось мое вдохновение, как я этим занималась. И вот я начала погружаться. Сначала мы погружались в бассейне, постепенно я увеличивала время задержки дыхания, познавала тонкость. Чем меньше движений, тем дольше держишься под водой. И настолько я была увлечена этим процессом, и в воде я начала получать измененные состояния сознания, тонкие, красивые, глубокие. Я полюбила воду, я полюбила погружение. Когда мы начали выезжать на озеро, погружаться в живую воду, со мной стали происходить вот состояния измененного сознания после всплытия. И чем дольше я задерживалась, тем ярче эти были состояния, и они настолько давали энергию, и вот это вдохновление жизни, жизненную силу, они начали у меня появляться. И я помню, у меня были проблемы с носом, и я слишком глубоко не могла погружаться, но все же на какую-то глубину получалось. Моя самая большая, это было около 12 метров, дальше просто не позволил вот носоглоточная система, но это потрясающий опыт. Так вот, когда я погружалась, я узнала, что в верхней части слоя воды есть промежуток, когда тебя выталкивает, поэтому надо глубже занырнуть. В нижней части воды через определенное расстояние тебя начинает утягивать, ты уже начинаешь падать. И есть некая зона нейтральной плавучести, когда тебя не тянет ни вверх, ни вниз, и я научилась ее находить. Мне очень было хорошо, то есть у меня не давило нос, меня никуда не тянуло, и я там медитировала. Я закрывала глаза и представляла себя в пустоте. Представляете, там нету света на этой зоне уже практически, уже темновато. Там нету звуков. В полной невесомости. Это очень красиво.
я начала медитировать. Я просто погружалась вот в эту пустоту. И когда я выныривала, со мной происходили невероятные озарения, потоки информации. Тогда я еще мало что понимала, но я очень хорошо ощущала, как я наполнялась. И чем дольше я задерживалась, тем ярче был выход и вот это ощущение и света, и жизни, и яркости, и первого вздоха. И этот опыт запечатлелся в моем сознании, и благодаря этому опыту я пошла в том числе и в психологию, потому что бессознательно, куда я уже много лет погружаюсь и познаю эту область, это есть вода во всех алхимических древних кодах, символах. Вода — это и есть бессознательное. И когда я уже училась на психологии, я познавала знания, накопленные человечеством, труды, и как раз в этот период мне начали сниться сны, связанные с водой и с волнами. Настигала это повторяющиеся сны, и я читала и работала со снами, и уже умела интерпретировать, и очень хорошо знала, что чем больше волна, тем мощнее работает бессознательное. И вот повторяющийся сон, разные сюжеты, но я вижу надвигающуюся огромную волну. Сначала я пугалась, спряталась, но в каждом сне я вспоминала предыдущие опыты снов. И моя внутренняя работа, я очень много проходила личной терапии, тренингов, она тоже мощно шла. И поэтому сны достаточно часто снились, связанные с водой, с большими волнами. И потом я начала наблюдать, что это связано с событиями, которые происходили чуть позже. И вот эта надвигающаяся волна, раз, два, третий сон. Но в каком-то сне я понимаю, чтобы эту волну пройти, надо не бояться оставаться на месте, поднырнуть, войти в эту волну, войти аккуратно, войти в нужное место. И во сне я начала это делать. И, конечно же, волна проходила, и я выплывала, и она меня не сносила. И этот опыт в бессознательном запоминался. И следующие сны я уже помнила, что надо не прятаться, а идти на волну, даже если страшно. И во сне такие же яркие чувства. И во сне мне было страшно. Но я, зная, шла вперед и всегда выныривала. То, что происходит сейчас, для меня это такие же волны, волны бессознательные. Я их чувствую, считываю, я вижу замыслы, уровни игры. Я не до конца все понимаю, но то, что я вижу, мне достаточно знаний. Я понимаю разные слои происходящего. Я исследую эту область, и она мне интересна. И я поэтому радуюсь, что я могу наблюдать это уникальное время. Почему мне важно не ввязываться, быть беспристрастным исследователем, экспериментатором. Так вот, волна бессознательного, которая грядет, я ее чувствую. Крым у меня не удался, побег в Крым не удался. Я хорошо осознала, что мне важно проживать это здесь, находиться в этих волнах, выдерживать свою чистоту. Раз назвалась маяком на набережной, стой и сияй на месте, а не бегай куда-то. Время бегать прошло, сейчас время сиять. И волна, которая сейчас идет, и мы ее уже видим и чувствуем, захватывает на уровне сознания, это информационный уровень. На уровне подсознания у каждого всплывают свои страхи, каждый раз тревога, и это накапливается, и оно будет все равно сейчас выходить. Для этого и дан коридор затмений. В Скорпионе. Мой эксперимент заключается в том, что я хочу, чтобы минимально задевали меня волны, не включаться в информационный фон, не обсуждать с этим, поэтому не надо мне слать видео, сюжеты и новости. Я хочу остаться на своей волне, делать то, что я вижу, чувствую,
Я хочу это выдержать, не касаясь, посмотреть, как это отразится и на событиях, и на мне. Поэтому я постепенно сейчас вхожу в этот эксперимент, выключаюсь из информационного фона, думаю, что я буду выходить вот так в эфир и делиться тем, что я вижу, наблюдаю, ощущаю. Тем более сегодня мне приснился еще один такой знаковый сон. Из моей жизни уходят люди, с которыми я уже не общаюсь, включая родственников, и это вот прям было такое расставание. И потом вдруг я себя увидела на поляне, во сне, знаете, все так спутано, где, в общем-то, и люди, но вроде как они и дети. И я оказалась там нелегально. Как-то я туда проникла, у меня был какой-то интерес. И всех их забирают родители, за каждым приходят. А я знаю, что меня никто не заберет, и значит, меня система вычислит, что я здесь нелегально оказалась, и будет какое-то наказание. И вдруг ко мне подходит женщина, она вроде бы как наставница, воспитательница или в этом, на этой полянке. И она выводит меня. И я ей исповедуюсь все, что произошло со мной за этот год, своими осознаниями, как я вижу свои ошибки. Это была действительно исповедь. Она оказалась для меня в роли наставника, психолога, выслушала меня, поддержала, вывела. И я, конечно же, понимаю, что это такое духовное наставничество мое, оно идет через информацию, которая ко мне приходит, и я решила ей следовать. Что я хочу подсветить? Тот коридор, который идет, волна все равно заденет, так или иначе. Не у каждого есть возможность выключаться, это очевидно. Новости долетают быстро. Все же я рекомендую эмоционально не втягиваться. Это самое первое. Это, знаете, как вот такая саногенность сегодня. Не связываться сразу эмоционально. Потому что как только вы ввязываетесь эмоционально в общую волну, ваши страхи и тревоги актуализируются. И здесь важна способность, если это хорошо, что они выходят наружу, да, но вот здесь важно не словить тревогу, которая разовьется в страх, не делать лишних телодвижений, а просто понаблюдать и понять причину этой тревоги. Я напоминаю, что там, где страх, а тревога – это преддверие страха, а это еще не актуализированный страх. Страх, он же страж-врат. И будучи в позиции наблюдателя, да, за этой тревогой, куда она ведет, откуда, возвращайтесь к себе. Тогда вы становитесь и наблюдателем того, что происходит, но вы энергию тратите на познание и развитие себя, и ваше внимание на вашей жизни сосредоточено. Тогда вы не попадете, вас не захватит. Так вот, что связывая эти события, да, фридайвинг, мои сны и то, что сейчас происходит, я поняла, что я хочу устроить фридайвинг. Когда идет сильная волна, чтобы не задело, лучше поднырнуть. А тренировки и опыт у меня есть заныривать в бессознательное. И пока проходит сильная волна, быть под водой, потом выныривать, делать вдох, выдыхать, смотреть, что происходит. И тогда можно удержаться. И мне очень понравилась эта идея. Фридайвинг, сознание. Сознательно управлять этим процессом. Под волну, чтобы она не сносила. Вот такой эксперимент. Ощущайте про себя. Хорошо, когда выводятся страхи. Когда происходят события, ситуации, важно уметь их прожить, не побояться. У нас дается сейчас свобода выбора. Бояться или нет, делать, не делать, туда идти или туда. Я очень хорошо осознаю. Не у всех. У кого-то уже дается. Кто-то может к этому идти. Все внутри. Ощущайте. А я
сияю светом знания о мироздании.